Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня мы с вами будем делать эустомы. Я вчера вечером сидела, что-то экспериментировала, пробовала, и сестра мне намекнула на этот цветок. Так что сегодня буду показывать, как я его делала. Вы его, конечно же, можете делать одного цвета, но я покажу, как я делала именно тонировку. Но для этого я буду использовать гофрированную бумагу плотностью 180 грамм, но это не принципиально, можно также использовать плотность и поменьше. Флористическую или герберная, как ее еще называют, проволока, покупные тычинки, у меня они на нитке, а также маркеры можете использовать или фломастеры, или даже, думаю, краски. Они также подойдут в этом случае. Маркеры я буду использовать двух оттенков. Это фиолетовый и светло-светло-зеленый, даже салатовый. Я беру отрезок бумаги 5 на 11 сантиметров. У меня это остаток, поэтому беру то, что есть. Складываю его на 4 части и буду вырезать лепесточки в форме капельки. После этого я буду тонировать. Беру маркер и тонирую фиолетовым цветом вверх нашего лепесточка. За счет такой тонировки у нас получаются все лепестки разные. Вы можете тонировать как сильно лепесток, так и только краешек лепесточка. Сверху делаю это фиолетовым цветом, а снизу салатовым. Почему я решила взять маркеры? Потому что в дальнейшем мы наши листочки будем мочить. И с фломастерами или маркерами получается очень интересный эффект на нашей бумаге. Ну а масляную пастель я не использую только потому, что она не совсем хорошо прокрашивает, когда нам надо яркий цвет цветочка. Но вы, если не хотите красить свои лепестки, вы можете взять лепесток, просто его растянуть сильно сверху, подкрутить края, немножко выгнуть, и лепесточек готов. Поэтому тут уже выбор за вами. Вы будете делать крашеные лепесточки или одного цвета. Ну а так как у меня лепестки крашеные, мы продолжаем дальше. Я беру пульверизатор и хорошенечко мочу наши лепесточки, чтобы они были полностью в воде. Тогда наш маркер начинает понемножечку расплываться по лепесточку и дает впоследствии очень красивый эффект. Через пару буквально секунд я беру лист бумаги и начинаю утюгом высушивать наши лепесточки. И так я делаю со всеми нашими лепестками. В этом случае я не боюсь, что я испорчу лепестки, и помимо того, после того, как мы прогладили наши лепесточки, они стали все-таки меньше, а когда мы их намочили, они увеличились в размере. И то, что впоследствии они у нас будут немножко разные, этого в работе видно даже не будет. Хорошенечко высушиваем наши лепестки и начинаем дальше их обрабатывать. Растягиваем сильно край, подкручиваем две стороны нашего лепесточка. Я это делаю деревянной шпажкой, мне это удобно. Вы же можете использовать любую проволоку, ручку, карандаш. Все зависит от того, чем вам удобнее подкручивать лепестки. И после этого я немножко растягиваю в середине наш лепесток. И вот видите, что мы красили лепестки, что мы лепесток не красили, в итоге у нас получается одинаково. А теперь сама серединка. Я использовала тычинки на нитке, использовала салатового цвета только потому, что они у меня были. Но вы же можете использовать как белые тычинки, также сделать тычинки из бумаги, это не принципиально. Беру проволоку, делаю сверху приблизительно до сантиметра где-то петельку, вставляю туда наши тычинки и все хорошо зажимаю. Но для того, чтобы наши тычинки в цветочке не распадались в разные стороны,
я нанесу маленькую капельку клея и закреплю, чтобы они все у меня смотрели вверх. И наша серединка цветочка готова. А теперь соединяем все наши лепесточки. Наносим клей и приклеиваем лепесточки один к одному, делая так называемый веер. Расстояние между лепестками у меня до 5 мм. Чем меньше расстояние, тем более пушистый цветочек у вас получается. На этот цветочек я использовала 10 лепестков, но можно брать как больше, так меньше. Также делать и очень пушистый цветочек, делать 2 яруса таких лепестков, и у вас будет просто огромный пушистый цветок. Когда мы склеили все лепестки, я наношу клей также на самый-самый последний лепесток, и мы скручиваем и склеиваем наш цветочек. У нас получается похожее что-то на колокольчик. И после этого можно также еще и выгнуть сами лепестки, чтобы цветок был более пушистый. Вставляем нашу серединку в цветочек, наносим капельку клея и все хорошенечко приклеиваем. А теперь сам чашелистик к нашему цветочку. Я беру отрезок где-то 3,5 см и начинаю вырезать маленькие тоненькие лепесточки. Вырезаю я их на глаз приблизительно до 5 мм шириной наши лепесточки. С одной стороны я немножечко подкручиваю лепесток, чтобы нам было удобнее клеить их, и уже приклеиваю. Прикладываю по кругу нашего цветочка. Ну и не забывайте, что нужно немножко все-таки заходить на сам стебель. Иначе после того, как мы тейпируем наш цветочек, снизу у нас будет некрасиво. Все приклеили, и теперь я также гофрированной бумагой обкручиваю ножку. Обкручиваю я приблизительно сантиметров 5-6, и на этом останавливаемся. Теперь мы будем делать бутончик для нашего цветочка. Я делаю бутон в форме капельки. Капелька у меня приблизительно 2 сантиметра. Можно сделать больше, меньше, все зависит от вашей задумки. Точно таким же разноцветным лепесточком я обкручиваю саму нашу капельку. И у нас получится очень интересный бутон. Все хорошенечко склеиваем, приклеиваем, чтобы нигде наши лепестки не торчали. Из отрезка приблизительно 2 сантиметра я также вырезаю очень маленькие тоненькие чашелистики. Вырезаю я их 4-5 штучек, посмотрим, сколько их выйдет на мой цветочек, и приклеиваю их снизу нашего бутона. Затем точно так же тейпируем, и можно соединять всю нашу веточку. Но для этого нам еще понадобятся сами листья. Беру отрезок 3 на 6 сантиметра и вырезаю форму лепесточка. Снизу я оставляю приблизительно сантиметр, чтобы нам было удобнее его приклеить. Но также лепестки все я делаю на глаз разного размера. Это в работе смотрится более интересным и более по-настоящему, что ли. Вырезали лепесток, и потом ногтем я
растягиваю немножечко и выгибаю наш листик. Теперь соединяем. Бутон я приклеиваю чуть-чуть выше нашего цветочка. И в этом же месте соединения я приклеиваю два наших лепестка друг напротив друга. Вы можете использовать как два лепестка, также снизу добавить еще несколько лепестков. Посмотрите на фотографии живой эустомы и поймете, как он устроен. После того, как все приклеили, затейпировали, мы выгибаем немножко наши цветочки, чтобы они у нас не торчали сильно ровным вверх. Все-таки в живом цветочке они смотрятся более воздушно, и каждый цветочек немножко согнут, выгнут. Поэтому смотрите, экспериментируйте. Я же сделала несколько веточек с разным количеством лепестков. В букете они смотрятся очень реалистично. Но если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, а также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео на моем канале. Пока-пока!